грядки ночь играет, ветер глушит крики, и следы снегурки вьюгой замело. Только сыщик знает, как найти улики. Мы сыграем жмурки в темноте назло. Раз, два, три, четыре, девять, 325. Поздно прятаться, злодеи, мы идем искать. Мы разыщем вас к обеду и разоблачим. Дед Мороз идет по следу, Дед Мороз идет по следу, и снежок за ним. Бег по косогору, гонки за санями, классно в непогоду сыщиками быть. И снегурка скоро будет рядом с нами. Преступление года сможем мы раскрыть. Дед Мороз идет по следу, Дед Мороз идет по следу, и снежок за ним. Ой, блин, даже Оксана Васильевна. Слушайте, ведь ребята, не шутка. Ну, мэр города даже. О, блин. Они сейчас устроят зеленую елку вам. Ну, будет, не знаю, не синяя там, не знаю, какая будет. Ребята, это не шутка. Ну, а что поделать? А на сцене-то сказали? Не знаю, ну это дети, нам тоже сказал, что будет мэрская елка. Опять. А детям сказали об этом? Не знаю. Давай, давай. Чуть-чуть, мы поехали. Ну что, поехали, ну? Сейчас нормально все будет. Ну что сказал, скажи. Да, 28. По-моему, все ввел в ложе. Ну я так темно. Нет, здесь. Снимаю. Что снимаю? А что, только снимаю? Потом включишь, выключи пока. Сейчас, подожди, мы включим. Блин, на галереях надо, чтобы выключили свет. Thank you.
в камеру. Улыбнись. А мы морские лапки! Мяу! А пиратка! Это звучит! Гордо! Пойду мы ее и проверим! Что, страшно? Нет! А вы боитесь? Нет! Правильно! Ведь они морские волки! А мы морские кошки! Встречались наши фрегаты, и вспыхнула битва в кипящей пучине морской. Друг друга лупили в тот день, чем попало пираты. В тот памятный день я тебя приголубил доской. Доской, но не сильно я вовремя остановился, поскольку увидел твой чем-то испуганный взгляд. У всех по два глаза, но в эти я сразу влюбился. Пиратской любовью нет мне дороги назад. Назад нет дороги ни прямо, ни вправо, ни влево. На якоре сердце застыло, надежду тая. То шишка на лбу на твоем, о, моя королева, не даст слишком быстро тебе позабыть про меня. Наоборот, ты целуй его быстрее, пока не обломился. Зачем? Чтоб любил сильнее. Карта! Привет!
Как шишка? Да все отлично. Чуть-чуть видна, но вовсе не болит. Тебе идет. Что? Шишка? Нет, вот это. Бантик. Все равно идет. А, да, что ж это со мной? Принес цветок, а подарить забыл. Как здорово! Обычная ромашка, чтоб ты, срывая лепесток, могла, любви моей, еще раз убедиться. Смотри, я научу. Берешь, какой душой угодно лепесток, и говоришь с улыбкой слово «любит». Любит. Сказала «любит». Здорово-то как! Теперь не любит. Нет. Давай не будем так. А как же? Все гадают так. Не любит. Любит. Словно мечтает тайна и запелье. Словно солнце, но теплый ветер золотит.